Волей судьбы одна юная мама сына родила на полюшке прямо. Еле сумела добраться к мосту, но ни одной здесь души на версту. Некого было на помощь позвать. Интуитивно несчастная мать роды сама у себя принимала. В пышные юбки дитя пеленала. Кофту последнюю, снявши с себя, сына укрыла, обняла любя. Это объятие разнять не смогли утром супруги, что мертвой нашли маму, согревшую сына с собой. И удивительно, был он живой. Маму они у моста схоронили, а того мальчика усыновили. Это чета никому не открыло, что то дитя не родное им было. Заговорил удивленный квартал, вот и бездетный Бог сына послал. Мальчик счастливым у них подрастал, волю любил, часто в поле гулял. Только куда бы он гулять не ходил, мост его старый все время манил. Долго сидел он здесь, рыбу ловил. Речка заросшей была, небольшой, но ему было здесь так хорошо. С церкви идя к всю мосту он стремился, будто здесь Богом благословился. Когда повзрослел, серьезным он стал, отец в поле чистое сына позвал. Я должен тебе одну тайну открыть, дабы спокойно мне старость прожить. Мать умерла уж, не сможет сказать. Да, я не отец, а она и не мать. Повел к той знакомой могильке к мосту и рассказал всю историю ту. Годиков 20 назад, в январе, была такая ж метель на дворе. Мы на повозке с женой проезжали, возле моста здесь вдруг увидали. Женщина к сердцу сына прижала, новорожденного, и не дышала. Мы схоронили, вот холмик в тиши, здесь твоя мама родная лежит. Я помню, мы плакали, как увидали, когда ее руки тебя обвивали. Она ведь все сняла, и даже белье укутала тельце, сыночек твое. Покоится мама, сынок здесь твоя, постой, поклонись, домой пойду я. Над полем кружилась метельная мгла, но громче кричал он: меня ты спасла. Любовь твоя жертвенна, бедная мать, тебя не могу оживить я, поднять. Хоть сделать уже ничего не сумею, но холмик твой, мама, я согрею. А рядом прохожий, смотревший, застыл, как плачущий снял всю одежду, укрыл. Тот холмик обнял и рыдал, маму с собою как мог согревал. О, дети, спешите, спешите скорей, и маму свою обнимите сильней. Пока живет мама и ждет вас всегда, согрейте ее, как согрела она. Во всем вам поможет, вовек не предаст, все лучшее вам, своим детям отдаст. Аминь.